Я вас люблю, а хоть я бешусь. Хоть это труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастный у ваших ног, я признаюсь, мне не к лицу и не по летам. Пора, пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю. При вас мне грустно, я терплю, но мочи нет сказать желаю, мой ангел. Как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный, наивный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада. Вы отвернетесь, мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, я в умилении, молча, нежно, любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять порой в ненастье, вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, сжальтесь надо мною. Нет, нет, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно. Я сам обманываться рад.